Друзья, если у вас нет возможности читать рассказ Ивана Тургенева «Стучит», смотрите это видео. Написал рассказ Тургенев в середине 19 века. Рассказ входит в сборник «Записки охотника». Дальше от первого лица. Итак, дело было в июле, жара страшная. Я охотился на тетеревов. После вкусного обеда я лежал и отдыхал в деревенской избе. Ко мне подошел слуга-охотник Ермолай и сказал, что у нас вся дробь закончилась, стрелять теперь нечем. У нас же целый мешок был. Был, барин, а теперь нет. Наверное, дырка была, вот и высыпалась. И что будем делать? Давайте я в Тулу съезжу и привезу. Расстояние понты 45 верст. Я понимала, что далековато, ну а что делать? Вот только нужно лошадей нанять, сказал Ермолай. А свои что? Одна хромает, кузнец накосячил, больно ей. Так где же мы в такой дыре лошадей наймем? Жил здесь когда-то богатый крестьянин, много лошадей имел, да помер уже. А вот его сын тупица еще не успел все просрать, у него и возьмем. Пока Ермолай искал того сына, я подумал, что может мне самому в Тулу съездить. Как-то Ермолай накосячил и пропил все деньги, которые я ему дал, и вернулся через неделю, а не на следующий день. Да и лошадь нужно было купить взамен хромой. Я решил сам съездить. Через 15 минут Ермолай привел мужика Филофея. Я договорился с ним, что он отвезет меня в Тулу. Ермолай расстроился, сам хотел съездить. Собирались в дорогу долго и выехали только в начале 11-го. В Тарантасе было удобно, поэтому я рассчитывал хорошо ночью выспаться. Я заснул, но через час проснулся от того, что вокруг был шум воды. Глядь, а мы на середине реки. Заснул, сука, Филофей. Эй, просыпайся, гаденыш, куда ты нас завез? В реку, барин. Погодите, сейчас лошадь сама нас выведет. Мы снова поехали. Светила яркая луна, вокруг было очень красиво, и я снова заснул. Вскоре меня разбудил Филофей. Барин, слышите? Стучит. Я прислушался. Где-то вдалеке был еле слышен стук колес, затем свист, бубенцы. Ну, едет кто-то и что? А то, что здесь под Тулой разбойники часто шалят, а нам еще верст 15 ехать. Ну тогда не стой, а поезжай скорее. Через полчаса Филофей прислушался и сказал, что едут за нами, и они уже ближе. Сперва я подумал, что Филофей уж слишком осторожничает, принимая экипаж за разбойников. А теперь понял, что он был прав. Минут через 20 я сказал Филофею, чтобы он остановился. Нас нагоняли, и не было смысла убегать. Телега нас обогнала. Так и есть, разбойники. Скажу по чесноку, мне стало страшно. Их было человек 6, все пьяные. Мы поехали за ними, а они как будто нас не замечали. «Что будет дальше?» – спросил я Филофея. «Да вон под тем мостом нас и убьют, а тела в воду выбросят. Жалко, что лошадки братьям моим не достанутся». «А какой им смысл убивать нас? Я им все отдам». Подъехали к мосту, к нам подошел один из них. «Барин, ехали мы со свадьбы нашего друга, выпили много, а вот опохмелиться нечем. Не будете ли вы так любезны дать нам чутка ваших денег, а мы за ваше здоровье выпьем, ну а если не будет у вас денег, ну тогда всего хорошего». Я сначала не понял, он так шутил или правду говорил. Я достал из кошелька 2 целковых рубля. «Спасибо», — ответил разбойник и взял 2 рубля. «Парни, гуляем!» — закричал он своим друзьям. Скоро под мостом остались только мы с Филофеем. Вокруг была мертвая тишина. «Легко отделались», — подумал я, — «повезло». Уже почти рассвело, когда мы подъехали к Туле. По дороге у кабака мы увидели тех парней. Они снова пили. В Туле я купил дробь, чай, вино, лошадь. В полдень отправились обратно, а уже вечером были в деревне. Я рассказал Ермолаю о наших приключениях, а дня через 2
он мне сказал, что в ту самую ночь на той же дороге кто-то ограбил и убил какого-то купца. Вот такой рассказ, друзья.